Всем привет, с вами Лысый Мастер. Ну вот, наконец-то у нас и на Кубань пришла зима. Кстати, уже третий раз она пришла. И сегодня я вам покажу, как сделать фальш-камин из гипсовой штукатурки. И мне еще интересует одно мнение, стоит ли мне снимать на такие темы видео, то есть сложные работы, будет вас интересовать или нет. Спасибо за просмотр, жду очень много комментариев, вот прям очень много. Когда я в начале видео говорю, что на эту тему, я имел в виду вот такие сложные работы вас будет интересовать, снимать мне подробно, как я это делаю, чем я это делаю и зачем я это вообще делаю, или же нет. Напишите, пожалуйста, в комментариях, кто как считает. А пока нас засыпало конкретно снегом, мы занимаемся вот этим. Я пробегу. Ну еще и, конечно, разгребаем снег. Лянь, поехали, давай. А днем занимаемся расчисткой снега, потому что нас конкретно засыпало. Это вот теплица 2,5 метра идет. Высотой, да. Была 2,5. Теперь уже не 2,5, а 1,5. То есть метр снега. 1,5 не будет. Что? Находимся за полярным кругом или все-таки же на Кубани? Вот они, полярники. А там уже клубничка. Вот такая уже сердцевина во все идут. Охренеть. Это вообще в химзащите идет. Так интересно. Да, кто занимается клубникой, сегодня не позавидуешь. Снега просто очень много. Вот промеж теплиц даже не метр, а больше. 1,5 метра. И это город Белореченск, Краснодарский край. Здесь я и живу. А это эскизы от мастерской Колесникова. Вот такие каминчики можно делать, по декоративный камень. Там, можно даже со скульптурой там барашку делать. Ну вот. Это вообще барбекю, смотрите, какой шикарнейший. Гляньте, там даже не знаю, как это называется. Там и копыта, и столики, и корни. То есть это вот вообще дерево проросло, там светильники, столики, смотрите, и свинюшка какая. То есть все это можно делать, это все коммерческое, будет пользоваться спросом. И это реально, я считаю, несложно. Ну, относительно несложно. А это вот вообще непонятно, какая-то там космическая или это даже какое-то пространство композиция. А это обычные такие корни, деревья, то есть вот сделанный хороший эскиз, и вот в нем беседка и подпорные столбы, все это можно делать. А это вот опять наркота. Смотрите, это какие-то вот мухоморы, и вот такая вот камин вот от этого дурмана сделана. А это вот даже не знаю, что такое, дерево такое выросло под такой вот камин. Ну, не знаю, может это фотошопом сделано, ну, интересное дерево, я его вставил, чтобы вам не скучно было. А это классический барбекю, который можно делать. Смотрите, такой огневичок стоит, кто может такую скульптурку сделать, он будет светить, светильник огневичок. А это целое направление, такое, давайте я назову, такой русский камин, будем говорить, рассчитанный на там бояре или там это княжеский камин. А это вот камин мастера, лысого мастера, который вот делает его как ложный камин и оформляет дома.